Здравствуйте, уважаемые телезрители, любители спорта, в частности волейбола. Национальная вещательная компания «Саха» начинает прямую трансляцию заключительного соревновательного дня чемпионата республики по волейболу среди команд первой лиги. Сегодня у нас последний день соревнований, и у нас сегодня ждут заключительные решающие игры, по итогам которого мы узнаем имена победителей и призеров чемпионата, как среди женских, так и среди мужских команд. Начнем мы сегодняшнюю программу с просмотра бронзового финала среди женских команд. Встречаются у нас сборная команда игр «Дети Азии», а также Усть-Алданского Улуса. У микрофонов для вас сегодня будем работать мы, я Власий Сергеев, а также старший тренер сборной республики по волейболу среди юношей Айсен Жирготов. Добрый день, уважаемые телезрители. Начинаем первый бронзовый матч среди женских команд. В красной форме у нас будет представляться команда сборной «Дети Азии». И в синей форме команда сборного Усть-Алданского Улуса. Ну, я думаю, да, сейчас и следует проанонсировать, да, весь сегодняшний день у нас, получается, мы начинаем программу с просмотра этой встречи, затем в час дня у нас будет бронзовый финал среди мужских команд, встречаются Амгинский Улус и Якутск, в 3 дня мы увидим женский финал, встречаются Амгинский Улус и Мирнинский район, и в 5 вечера посмотрим финал среди мужских команд Намский Улус и Ленский район. Ну, а сейчас все внимание на площадку, выходят спортсменки, перед вами команда Усть-Алданского Улуса. Девушки будут играть в синей форме, соответственно, в красной форме у нас команда «Дети Азии». Ну а сейчас, внимание, дорогие друзья, гимн республики. Прозвучал гимн Республики Саха-Якутия. Ну и традиционное приветствие команд. Скажем, надежда будущего якутского волейбола встречается. Это в основном школьники. У сборной «Дети Азии» 2004 и 2005 годов рождения девушки тренируются у Глухаревой Марии Руслановны. А у сборной Усть-Алданского 3 школьника. Да, и давайте перейдем к составам играющих команд. Сборная Усть-Алданского Улуса. Первый номер Ника Мосова, третий Анна Готовцева, четвертый номер Уруйтана Мосова, пятый Анна Мосова, шестой Татьяна Заболоцкая, второй номер Анастасия Кобякова, восьмой Валерия Савина, девятый Тамара Мосова, десятый Мичия Калининская, одиннадцатый Светлана Степанова, двенадцатый номер Мария Максимова и тринадцатый номер Виргиния Евдокимова. Капитан команды у нас Мичия Калининская, ну а главный тренер Максим Амосов. Оглашаем состав сборной команды «Дети Азии». Номер 1 Виктория Лугинова, номер 2 Евгения Федотова, номер 3 Саина Афанасьева, капитан команды, 4 Виолетта Мухоплева, 5 Амелия Афанасьева, 6 Валерия Захарова, либеро команды, 7 Сандара Капитонова, 8 Гергина Тарская, 9 Арина Картавая, 10 Валерия Захарова, 11 Милена Гоголева и 13-я Екатерина Захарова. Главный тренер Мария Глухарева. Ну что ж, ознакомили мы вас с составами играющих команд. И давайте вот, собственно, по самому турниру, да. А чемпионат среди женщин, среди команд первой лиги, в этом соревновании стартовали у нас 8 сильнейших команд республики. Они сначала были разбиты на 2 группы по 4 коллектива, затем вот команды с лучшими показателями вышли в плей-офф, продолжили борьбу за медали уже со стадии полуфинала. Ну и сейчас вот команды, уступившие в полуфиналах, встречаются в борьбе за бронзу. Вот эти команды из подгруппы вышли оба со 2-го места, за Мирным и за Амгинским Улусом. Ну и на кону бронзовые медали чемпионата. Действительно, встречаются 2 команды с молодым достаточно составом. Ну, команда «Дети Азии», понятно, да, само собой. Ведь у нас там до 16 лет принимают участие. И
конечно, с одной стороны, тут можем отметить то, что достаточно такая неоднозначная ситуация. Все мы знаем то, что комитет игр решил, ну, принял единственное верное решение, да, отложить игры до тех пор, пока вот ситуация с коронавирусной инфекцией не стабилизируется. И поэтому эти игры, ну, мы не можем сказать, состоятся ли в этом году или когда. Перенесли на неопределенный срок. Но будем надеяться, что вот наши родные дети Азии пройдут, может, в следующем году или когда ситуация будет все стабильна. Да, главное, чтобы вся эта ситуация стабилизировалась и как и спортивному, так и внеспортивному обществу ничего не угрожало. Итак, начинается у нас встреча, бронзовый финал. Подает у нас Валерия Савина. Здесь надо отметить, что у Салданского улуса все 9 спортсменов родом из маленького села Танда, где проживает 500 человек. Но в школе учатся 100 человек, да? Первое очко приносит своей команде Мечия Калининская своим блоком. Ну и можем видеть на повторе. Да, одиночный блок поставила Мечия и успешно. Итак, есть прием. Саина Афанасьева атакует со второй линии. Ну и тут, да, блок. Блок не сработало. Второе очко переносит своей команде Руйдана Амосова. И Валерия Савина. Третья подача. Прием есть. Саина Афанасьева. Саина Афанасьева, скидочка хорошая. Накатила мяч. Это называется котел. Шестую зону. Вот видите, накатила. Да, зрячая наносила этот атакующий удар. В этой зоне действительно никого не оказалось. Но перед вами Саина Афанасьева, капитан команды. Саина занимается волейболом уже 3-4 год у Марии Руслановны. Они занимаются и тренируются в спорткомплексе 50 лет победы. Итак, вторая подача Саины. Смотрим. Хорошая планирующая подача. Но тут попытка скинуть. Со второй линии. Поле. Саина молодец. Рискнула. Ну и таким образом команда Дети Азии выходит вперед. Ошибка при подаче. 3-3. Счет равный 3-3. Да, и хотелось бы, конечно же, сразу отметить, да, то, что на этом чемпионате впервые в истории якутского спорта используются видеоповторы. Команды имеют возможность запросить челлендж и выяснить, да, вот оспорить решение судейской коллегии, внести вот такую конкретику. Вчера уже несколько раз, ну, порядка 10 раз, наверное, этот челлендж был использован. И, как отмечают, да, вот организаторы чемпионата, у нас в республике, именно вот в Намском улусе, ну, во всем Дальнем Востоке мы первые использовали вот это вот нововведение. Помощь судьи. Челлендж называется. В Дальнем Востоке, Сибири, ну не в Сибири, а в Дальнем Востоке первый раз мы используем. Да. А видеоповтор — это когда вот удар, нападение, видеоповтор. А помощь судьи, челлендж, мы воплотили жизнь, скажем так. Да, и по ходу одной партии у каждого тренера есть по 2 челленджа. Ну и, соответственно, если запрос подтверждается, то челлендж возвращается. Соответственно, судьи в показывают противном случае нет. Ну вот команда Дети Азии, она основана во всем из почти городских школьников. Они учатся, тренируются в городе Якутске. И 2 воспитанницы Чураптинской школы. Вот либера Валерия Захарова и еще одна Валерия Захарова, которая на замене стоит. Вот достижения сборной Дети Азии, они вот недавно, в прошлой неделе мы вернулись с чемпионата Дальнего Востока. Там из 7 команд наши девушки заняли 4-е место.
прошлом году они завоевали путевку в полуфинал России и защищали честь родной республики Хакасия. Там заняли 5-е место. Есть результаты. Виктория Лугинова на подаче. Лидер команды. Виктория подает и подает. Вот. Отлично. От троса так удачно сложилась ситуация. 7-4. Не смогла принять Уруйдана Амосова. 3 очка преимущества сборной команды «Дети Азии». Продолжает Виктория подавать. И очко команде Усть-Алданского Улуса. Капитан команды Мичия Калининская на подаче. Не без труда, но справились с этой задачей игроки сборной «Дети Азии». Сейчас постараются организовать свою атаку. Блок хорошо действует. Сандара Но тут Капитонова. тоже двойной блок. Еще раз Сандара. Скидочка. Не удалась. Так. Хороший диагональный удар. 4-й зоны Сандара Капитонова. Интересный такой розыгрыш получился. В двойном блоке. С обилием прям атакующих и оборонительных действий. И 8-5. та же Сандара ушла на подачу. Можно играть. Тут без атаки мяч переводился. И сейчас блок хорошо сыграл. Подняли. Быстрый такой темп. Связующая молодец. 6-й номер Татьяна Заблоцкая. На подаче Уруйдана Амосова. Мы все знаем, что у Уруйдана очень такая сложная подача с дальней дистанции. Подняли, молодцы. Успела. Но тут, конечно, надо просто переводить на чужую половину площадки. И скидка. И сразу же атака ответная. Очень организованно действуют усть-алданские волейболистки. Как в атакующих, так и в оборонительных действиях. Тоже очень затяжной и интересный розыгрыш у нас получается. Попытка скидки. Нелепая ошибка. Простой мяч не смогли перевести на ту сторону площадки. И дали, скажем, подарок. Да, еще своим противникам. 9-6. Хорошая подача такая, не справилась. Георгина Тарская, молодец. Связующая команда. Она 2005 года рождения, еще моложе. Получается у нее сейчас 14 или 15. У 14 или 15, да. Тут, если бы записано в анкете была вот точная дата, 14-15, да. Одна из, наверное, самых молодых участниц всего чемпионата, да, раз в своей команде она является одной из самых молодых. Одиннадцать 7. Пока команда «Дети Азии» ведет в счете. Первую зону зрячие. Как получилось. Хитро. Анна Готовцева. Ну и на повторе видим. Вы видите? Да. Открытую зону. Абсолютно зрячая, действительно. Виктория Лугинова. И ух, как мощно. Так, что у нас? Касание. Касание сетки у Готовцевой Анны. 12-8. Вот у салданских девушек тренирует Максим Николаевич Амосов. Он тоже родом из села Танда. Вот Мичия Калининская и Уруйдана Амосова, они чемпионки спартакиады по пляжному волейболу.
Счет становится 13-8 в пользу сборной команды «Дети Азии». И усть-алданская команда берет тайм-аут. Давайте послушаем, о чем будут говорить тренеры и игроки. Очень интересно будет. Давай послушаем. Ahırdık basça soğuyla. Секретарь-то будто-то. Ты питание, вот это своя ошибка. Или ты идти построил. Тренер Максим Николаевич дал установку своим подопечным. Да, говорил о том, что вот свои ошибки, да? Вот, Очень много своей ошибки. да, очень много очков подарили. Просит своих подопечных играть внимательнее, да. да, собраться с мыслями. Ну а мяч-то у команды «Дети Азии», посмотрим. Анна Готовцева со второй зоны атаковала и сразу переместилась на четвертую зону. Вот Так, вот. накатила. Молодец, Анна. Со своим там маленьким ростом она ничем не остается. Да? Да. Интересно, сколько росту Анна? Рост 163 сантиметра. Кстати, Аут. вот в мировом волейболе женская сетка, может кто не знает, 2 метра 24 сантиметра. Это мировой стандарт. Ну, то есть сетка приспущена, если сравнивать со вчерашним днем. Вчера мы смотрели матчи среди мужских команд. Да. Уруйдана Амосова. Подняли. И еще одна атака, и она успешная. Мяче Калининская. И сокращает отрыв до 4 очков. В составе усть-алданской команды готовятся замены. Ну а на ваших телеэкранах Татьяна Заболоцкая. Заволоцкая Татьяна подала. Связующая команда. Блок, площадка. И увеличивается вновь отрыв. 5 очков. Виктория Логинова на ваших телеэкранах. Хороший такой чисто силовой линии. удар, да, по линии. Вчера так у нас тут мужчины пробивали, а сегодня вот мяче Калининской, видите? Как сильно пробила. Молодец. Есть прием. Попытка делать скидку. Ошибка Сандары, но это вполне исправимая ошибка. Могла даже 2 руками скинуть, но одной рукой не смогла. Да, и тут, конечно, такие вещи не прощают, да? 13-15. Тут надо отметить, что у сборной команды «Дети Азии» вторым тренером работает Саргалана Аканишникова. То есть второй тренер. Она сейчас в данный момент секундирует. И при счете 15-14 первый перерыв берет команда сборная «Дети Азии». Отрыв сократился. Дачка. Да, до минимума. Ну. Вот что значит вовремя перерыв взять, да? Спокойно так махнам, Вот. Мария Руслановна говорит, можно было скинуть 2 руками, как я отметил. Почему Да, одной рукой? Вот, Как раз таки в том эпизоде, да? Да. Так, ну и у нас разница в счете. Она минимальна. 14-15. Напомним, что это у нас бронзовый финал среди женских команд. От блока Захарова Екатерина. Скидочка вот получилась.
Сандара Капитонова на подаче. Блок работает. И вновь И... в ответку, да? Хороший. Так, Ой, и что ой. у нас тут? Ну тут, да, однозначно требуется помощь врача. Это у нас... 16. Надеемся, что все в порядке. Ну, Так. походу, голеностоп. Да, по всей видимости. Ну и оказывается необходимая медицинская. Походу, все Помощь. серьезно. Да. Медицинский тайм-аут 2 минуты. Вот, команда имеет право взять медицинский тайм-аут 2 минуты. Это по регламенту волейбола. Сейчас посмотрим, как она подвернула. При блоке, да? Ну, мне кажется, да, вот при приземлении, да, вот. Ну, действительно неприятный эпизод. Но это спорт, Это у нас Валерий Савинов. такое бывает. Да. Ну и по всей видимости, да, не сможет продолжить встречу, будет замена. 15-16 впереди с минимальным преимуществом команда Дети Азии. Ну и мы видим не в состоянии Валерия Савина самостоятельно покинуть площадку. Ей помогают ее сокомандницы. Мы желаем Валерии здоровья и скорейшего восстановления. Надеемся, что повреждение Посмотрим сейчас. не столь серьезное. Ну, А, вот, да, правая нога. она упала вот на Екатерину Захарову, да. А то- Тут надо быть поаккуратнее работать. Но я еще раз отмечу, что вот в волейболе голеностоп — это такая... Самая страдающая часть тела, да? Да, да. Никому бы такого плохого не желалось, но это спорт. Замена в команде Усалданского Луса вместо игрока под номером 8. В игру вступает игрок номер 9. Тамара Да, Амосова. Тамара Амосова заменила травмированную Валерию Савину. И сейчас встреча возобновится. Итак, подавать у нас готовится 16. Лючия Калининская. Капитан команды, своей команды. Итак, 15-16 в пользу команды Дети Азии. Вот команда сборной Усалданского Луса нацелена на домашние спортивные игры барагонцев. И весьма состав молодой. Если вот вышли в полуфинал чемпионата республики, это уже о многом говорит. Безусловно. Надо поработать. Еще 3 года есть. Котел. Да, никого не оказалось в этой зоне. 15. Мы смотрим на повторе. Саина Афанасьева, капитан Да, команды. через блок. Тот самый котел. И тут как бы уже не старались, не успевали усалданские волейболистки. Есть прием. От блока Ну это да. Саина Афанасьева оправдывает надежды связующего 18. Тайм-аут и команда подтверждает, что она лидер команды, капитан команды. Игра идет сегодня у Саины. Да, при счете 15-18 у нас очередной тайм-аут. Давайте послушаем. Ол онна по линии олар тугус yürüyecek yani. Олар онтан bizden kire. Lan bana hiç kire alan. Ola koy gört düşpet. Bacca hiden kenen buranın beğendisi geleceksin. Ola barata içi bu tanık sürüyen. Ondan nere kurduk meçikke. Çiğme ayakta kurdan oynadı. Наблюдается нервозность, да, Тренер. в углу усалданской команды. Максим Николаевич своим воспитанникам дал советы. Внимательно поработайте в защите. Надо двигаться ногами, работать ногами.
Да, вот и был прием, была организована атака и очко заработано. Давайте смотреть на повторе. Анна Готовцева видела прекрасно эту свободную зону и сразу же отправила мяч туда. А у нас замена тем временем в составе у солданской команды. И заходит у нас под номером 1 Амосова Ника, самая молодая, походу, в составе у солданского Луса. Да. Рост у нее 158. Заменила она Анастасию Кобякову. И замена оправданная. Подача у нее очень сложная, оказывается. Девочка молодец, с характером. Интересно, какой класс? Ну вот сколько вот школьниц в составе у солданского? 5 или... Вот Анна Готовцева в школе учится, как я знаю. Первый номер. И остальные на замене стоят. Здорово. Анна Готовцева. Счет сравнялся 18-18. Вновь Анна Готовцева записывает. Я в своей вот памяти не припомню, что в чемпионате республики среди женских команд вот с таким ростом она... Кстати, да, вот Ника Амосова вот с комментаторской позиции вот это прекрасно видно. Вот ростом она самая маленькая на этой площадке в данный момент, да? Молодец девушка. Ну как она вошла в игру зато? Да, три раза очень сложную подачу подала. Еще вот видит, как в защите она двигается. Сейчас. Ой, Ну и сразу атаковать, конечно же. И поле. Анна Поле. Готовцева. ну как, какой же хороший отрезок проводит усть-Алданская команда. Посмотрим повтор. Да. Да. И Ника Амосова. Очередная ее подача. Молодец. И тут, да, без атаки переводили мяч. Сейчас будет организована еще одна атака усть-Алданской команды. Доводка есть. Четвертую зону. От блока. Анна Готовцева. Третий раз подряд приносит своей команде очень полезное очко, важное очко. Из преимущества на 2 очка. Ну тут, да, немножко сбился прицел, но во всяком случае Ника Амосова очень здорово вошла в игру. Да, 5 раз подала. Да, и счет по-прежнему в пользу усть-Алданской команды. Итак, смотрим. И вновь Анна Готовцева. 21-19, смотрим на повторе. И второй перерыв берет команда сборной «Дети Азии». Ну давайте При счете послушаем. 19-21. Она спокойно накатывать все работать. Куда мячик? Такие үйретелер мячики. Ровно vurur. Да, интересно. Üstten kusuk otak yüz үйренілер мячиктер. Вот так. Sürüm hayvanlar dikildiğimiz Тренера дали советы, подсказки. Но в основном сказали, что надо двигаться. Это не такие уж сильные удары у Анны Готовцевой. Можно в защите отработать. Да, ну вот действительно, сколько вот уже очков, да, принесла Анна Готовцева. Отметили вот в тренерском углу, что не такие вот и сильные удары не являются не берущимися. Надо пытаться дальше на приеме в защите хорошо отыгрывать. Итак, 22-19. Такой у нас счет. И Тамара Амосова подает. Саина атакует со второй зоны. И переносит к своей команде 20 очко. Да, тут блок не успевал.
Саина Афанасьева, капитан команды. Молодец, Ника. Ника Амосова. Отмечаем ее действия. И Сандара атака команды Капитона. «Дети Азии». Вновь Ника Амосова. В защите хорошо играет, но тут не точно. Аут. Анна Готовцева имела на одну ошибку, наверное. 22. До этого уже 4 очка подряд взяла же. Да, счет 21-22. Продолжает подавать Саина Афанасьева. Руйдана со второй линии. Здорово! Ну и видим. Вот тут одиночный блок встречал вот этот атакующий удар. Приема нету. Со четвертой зоны Сандара атакует. Мяче Калининская. Скидочка. Ну, наверное, пора уже использовать челлендж, да? Или Да. там сетка была? Сеточка была. Но тут Скажем, скажем, даже видно с невооруженным глазом, да? Да, даже вот на общем плане это было заметно. Тем временем счет становится 24-22. И сетбол у сборной у Салданского Улуса. Сетбол. 2 сетбола у них. Татьяна Заболоцкая подавала, и посмотрим, что будет далее. И первую партию со счетом 25-22 выиграла команда у Салданского Улуса. Счет 1-0. С чем мы ее поздравляем. Ну и вот, смотрим, да? Блок вроде бы был. Это последний сетбол принесла команде Анастасия Кобякова. Ну и по партиям у нас счет 1-0 в пользу Усть-Алданского Улуса. В какой-то момент могло показаться, что вот увеличивается, да, отрыв. Усть-Алданская команда собралась. Давайте послушаем. Понимаешь, Андрей, за третью не утеплись. Просто так меня куда? Как за первым? Кендеген, шестерка кендер линия алın. İyice kiralar. Картошка, кемер, кемер атmak минутunda yapar. Ну, так уже не было. Кемер Женя'nın. Меня хаймили тем. Не наши. До конца. Установки тренера команд взяли. Голоднего основное, что не надо. Волин hem birini men держу. Давайте. Давай. Götter onu. Bilim olmay. Bırak. Götter kadar. Atak мяче нерба, конечно, мяче он рукахом. Хороший настрой у обеих команд. Вот, мы слышали, да, как вот, игроки сборной команды «Дети Азии» в ходе вот этого перерыва говорили о том, что это же необычно, это не простая игра, это Бронзовый матч. Да, это игра за бронзу. Но также вот салданские спортсменки тоже прозвучали слова до конца. Надо продолжать. Итак, вторая партия. Счет у нас 1-0 в пользу салданской команды. И на подаче Екатерина Захарова. Есть прием и есть атакующий удар, но... Аут. У нас сегодня пока зрителей мало, да? Но к вечеру потянутся. Да, приглашаем, вот, кстати.
всех жителей. Намского Улуса и города Якутска. Час езды всего лишь можно приехать, увидеть и обратно домой. Да, вот напомним, пользуясь этим случаем, да, вот расписание сегодняшнего дня. После этого бронзового финала будет бронзовый финал среди мужчин. Эта игра начнется в час дня. Встречается Амгинский Улус Якутск. В 3 дня у нас будет женский финал Амгинский Улус Мирнинский район. И в 5 вечера мужской финал Намский Улус Ленский район. Всех приглашаем на чемпионат Республики Саха-Якутия. Среди команд первой лиги. Первой лиги, да. Сегодня будут выявлены самые сильные команды нашей республики. Итак, атака у солдатской команды. Аут. Мяче Калининская не успела передачи свои. Санина Афанасьева подает. Есть прием. Без атаки мяч переводится. Подняли, молодец, Аина. Надо было рисковать. Сейчас удар пойдет с той стороны. И вновь блок цепляет. Блок цепляет, да. И Виктория Логинова. Ну и как бы тут Анна Готовцева не старалась, не смогла она выручить свою команду в такой тяжелой ситуации. Здесь хочется отметить, вот у команды сборной «Дети Азии» все родители присутствуют в зале. Вот они болеют за свою команду. Самые преданные болельщики, да? Молодцы родители. Вот езжим на соревнованиях и всегда поддерживают своих детей морально, материально, физически. Хоть в Амге, хоть в Татинском Улусе, они всегда приезжают. Вот этим молодцы они, собранные такие. Ну и тут, конечно, Виолетте Мухоплевой повезло в этой ситуации. Да. При счете 2-5 у Солданский Улус берет тайм-аут. Давайте послушаем. Билеген манда ким турбутай? Ой, кага турбутunda. Турбутunda ha. Ho, манда хитте кире ала. Манда кетен. Кытыгыларга кетен. Очо таттарко домнай бу. Мен барым. Потом был поставлен. Он защитила бы хитте кире ала. Но Максим Амосов недоволен действиями в защите своих подопечных. Объяснил, что надо по краям работать в защите. И тут надо переводить просто так, конечно же. Подняли, подняли. Еще одна атака. Блок цепляет. И Мяче ответная. Калининская. В аут попадает. 6-2. Счет становится 6-2 в пользу команды «Дети Азии». Виолетта Мухоплева на подаче. Руйдана Амосова. Судья показывает аут. Ну, настал момент челленджа. Делает запрос видеопросмотра на касание поля. Да, и сейчас судейская коллегия во главе с Юрием Ивановым будет смотреть повтор этого эпизода. Вот как раз мы видим. По критерию аут или касание блока взяли? Касание блока, да? Сейчас посмотрим. Касание да, было, да? касание было. Ну, что скажет судьи? Они взяли в поле, да?
Ну, здесь тоже поле есть, да? Вроде. Если мяч касается Да, линии. хоть 5% Да. поля, это означает поле. Поле. Ну вот тут, да, видим площадка. Ну вот дождемся решения. Решение Так, что, поле. Судья показывает поле. Да, и это у нас вот так звучит радость у солданских спортсменок. Но пока наши вот спортсмены, команды во время челленджа не должны выходить со спортивной площадки, пока не приучились. Ну, будем приучивать. Это дело времени, я так думаю, да? В следующий раз уже будут подготовлены. Все приходит с опытом. Итак, 7-3. Подает Виктория Логинова. По регламенту Всероссийской Федерации волейбола вот во время челленджа тренер команды даже не должен подходить, давать советы. К монитору Да. судей, да, никак не Не-не. участвовать. В своей команде. К своей команде. Да. А должен стоять вот в своей зоне. Итак, На подаче Руйдана Амосова. 2001 года рождения. Как мы уже отметили, она чемпионка спартакиады в селе Амга по пляжному волейболу. В Амге пляжный волейбол был впервые. Опять впервые в истории, да? И они в истории пошли как первые чемпионки спартакиады. Спортивных игр народов Якутии. да, действительно вписали, да, свои имена в историю якутского спорта. Руйдана Амосова на подаче, счет 5-7. По-прежнему в пользу Если команды я Дети не Азии. Если я не ошибаюсь, то вот у Руйдана Амосова и Мичия Калининская, они вошли 10 лучших спортсменов Усть-Алданского улуса 2019 года. И Максим Николаевич Амосов был признан лучшим тренером Усть-Алданского улуса. Но сейчас социальная сеть позволяет узнавать информацию, да, личного человека, команды. Все в открытом доступе. Да. У нас очень интересный такой розыгрыш получился. Ну и сейчас Сандара Капитонова подает и аут. Так, замена в составе команды Дети Азии. Евгения Федотова появляется на площадке. Заменяет она Сандару Капитонову. Команда сборная Дети Азии усиливает защиту. Евгения в защите сильна, чем Сандара, я так думаю. Хорошая скидка в исполнении Екатерины Захаровой. И подачи Гергина Тарская, связующая команды 2005 года рождения. Самая молодая в этом составе. Ой-ой, Ошибка при подаче. Ну, спешить не надо. что-то не идут, да, подачи у команды Дети Азии. После свистка первой судьи на подачу дается 8 секунд. За эти 8 секунд спортсмен должен подавать. Ну, не надо спешить. А это Ника Амосова. Вот тут Судьи показывают аут, боковые. Ну, можно использовать челлендж, но почему-то не взяли. Ну, если 3 человека увидели аут, то это, наверное, аут, да? Не будем спорить. Заступ лицевой линии при подаче. Это грубая ошибка. да, продолжаются вот проблемы с подачей у команды Дети Азии. Ну, до этого тоже солданские спортсменки ошибались. Но вот сейчас посмотрим, что будет. Аут. Счет становится 9-10. Смотрим на повторе.
И отрыв сокращается до очка, до минимума. Анна Готовцева подает. Неудачный прием. И счет сравняли. 10-10. Перерыв берет команда Дети Азии. Били блок. Да, Подожди, забивай такой. Я как блок успею давать, или сами диагональ. Да, бана орман 2 блок ола манан. Лучше мана аңары 1 блок хотя бы. Шпейді. Керек түйем ол. Подожди, ну лучше бейбит переодевать. Давай, Тренера команды, как мне было слышно, сказали, мудрить не надо там комбинациями и так далее. Без волны играть там ожидает двойной блок всегда. Да. Проще. Попроще играйте. 4-ю зону. С одним блоком надо забить. Анна Готовцева подает. Виктория. 11-10. Выходит вперед команда Усть-Алданского Улуса. И подает Анна Готовцева еще раз. Но это площадка, поле. Поле. 12-10. Меняет Викторию Лугинову. Вместо нее заходит Амелия Афанасьева. Тоже 2005 года рождения. Еще одна молодая в этом составе. Ну, все молодые они. Ну, по сути, да. Ну, в своем составе. Доводка есть. Ну, можно было пасовать, но подняла Гергина Тарская. Блокаут. Калининская мячья. Увеличивается отрыв. Да, до 3 очков. И Анна Готовцева готовится к очередной своей подаче. Аут. И обратная замена. Сандара возвращается в площадку. Да, Сардана Капитонова вернулась и подает Саина Афанасьева. Капитан команды, и тут, да, везет. Да. Фартануло, да? Да, повезло. Откровенно смотрим. Ну что тут делаешь? И счет 12-13. Тут у нас аут. 14-12 в пользу Усть-Алданского Улуса. Татьяна Заболоцкая подает, аут. Обоюдная ошибка вышла с двух сторон. Да. И Махоплева Виолетта. У нее подача очень сложная. Как я знаю, мяч вылетела через антенну. Ну, коснулась антенны. Это считается сразу аут. Вторая подача Виолетты и ошибка. Опять же, не надо торопиться-то. Так, у нас там замена в составе Усть-Алданской команды. На площадке появилась Анастасия Кобякова. Она вышла вместо Ники Амосовой. Блокаут. Сандара Капитонова. Да, и тут как бы не старались усть-алданские волейболистки. Успеть к этому мячу не получилось. Виктория Логинова. Аут. 16-15. Уже третья подача. Подряд ошибаются. Есть прием. Давайте смотреть.
Защита работает. В штатном режиме, скажем. Да. Поле. Нет? Поле, Да, поле. Счет равный 16. По диагонали очень красиво получилось. Захарова Екатерина. Девяточку попала. Сандара Капитонова подает. Могли поднять, но между двумя игроками мяч упал. Анна Готовцева в первой партии очень здорово себя проявляла в атакующих действиях. Тамара Масова подает. Подняли. Без атаки переводится мяч. Но тут атака может получиться у команды Дети Азии. Аут. Атака не получилась. Пас был хороший. И где-то вот 10-15 сантиметров не попала в площадку. Еще одна подача Тамары. Саина Афанасьева накат. Накат со стороны Усалдана. Анна Готовцева и Екатерина. Мяче Калининская ошибается. И подача готовится у нас Георгина Тарская. 16-18 в пользу Салданского Улуса. Ой, вы. Ошибка второй передачи. Это вот когда вторая передача идет сверху, вот видите. Там уже вот руки не параллельно идут. Когда судья осматривает и дает ошибку второй передачи. — 18-18, счет равный. Что у нас тут? Блокаут или... Блокаут. Вот на повторе все будет прекрасно видно. Да, Да, блокаут. от блока мяч уходит. Концовка. Концовка начинается. Сейчас обоим командам надо все защиты, атаки отработать в полном объеме. Анастасия Кобякова не рассчитала силу подачи. Анна Готовцева со второй зоны аккуратно так ударила. Не успел блок, да, вот Да. организованно выпрыгнуть, и видела прекрасно это Анна Готовцева. Есть прием, есть доводка и аут. Саина Афанасьева. 19-21. Тайм-аут. При счете 19-21 тайм-аут берет команда Дети Азии. Послушаем. 이거는 아니었다 아니었냐. 사이다. 초다가 가만 닿았다. 어서 죽어가 이렇게. Второго. Беги, ведь Аня, ты чуть-чуть перемещайся в первую зону. Я наоборот, это футбол может так проходить. Не спит. Так. Два перерыва использованы у команды Дети Азии. В одной партии дается два перерыва. Итак, Анна Готовцева сейчас будет подавать. При счете 21-19 возобновляется встреча. Виктория Лугинова. И в свободную зону. Зряче. Тут надо было ставить блок. А не уследили. Ну и в 3 очка, в трехочковый отрыв уходят у салданские волейболистки. И еще продолжает у нас подавать Анна Готовцева. Держит подачу третий номер у салданской команды.
И сетку коснулся при блоке. Номер 10, это Митя Калининская. Сейчас посмотрим. Ведь при отпускании. Или с четвертой зоны. Рудана Амосова коснулась. Ошибка при подаче. Саина Афанасьева, капитана. В этой партии Трогали команда нервы. Дети Азии уже 6-й или 7-й раз не Да. подала подачи. Не идут подачи. Что у нас в этом компоненте игры у солданских волейболисток? Видим пока нормально. Хорошая атака. Успеют ли? Отлично подняли. Вот Ух, Либера команды не смогла справиться с этим ударом, но молодец Либера. До этого она отработала вообще хорошие удары. Подняла. ну и должное стоит отдать Сандаре Капитоновой. С четвертой зоны. Есть мяч. Сохраняется, но не смогли. И сетбол. Сетбол. 3 сетбола. Вот видите, подняли же мяч. Вот тут ошибка у Виктории Лугиной. Бить надо Вике. Молодец. Вот От блока свою мяч. ошибку исправляет. Так и замена в составе команды Дети Азии. Екатерина Захарова вышла на площадку. Атака у солданских волейболисток. И Мяч победа в этой партии у коснулся солданских потолка. волейболисток. Со счетом 25-22 выиграна команда Усть-Солданского. И у нас сейчас становится 2-0 в пользу у солданских волейболисток. Впереди команда Усть-Солданского Луса. Вот, когда вот на чемпионате Дальнего Востока и так далее, в подобных соревнованиях между вот среди детей, я как старший тренер республики среди юношей, вот, наши девочки наравне играют со своими соперниками, скажем. В концовке что-то не хватает у них. На прошлых соревнованиях вот команде Сахалине они проиграли всегда больше-меньше. Подача. Первый номер. Хотелось бы узнать, вот Ника Амосова в каком классе учится, да? Вот сейчас тренер Максим Николаевич сказал, что стартовый состав пойдешь, защите отработаешь, потом линии нападения будет замена. Ну, очень воодушевленно выглядит Давай вот спортсменка замену солданского Луса. попросим, да. Итак, спортсменки возвращаются на площадке. У нас сейчас начнется третья партия. И у нас Ника Амосова готовится подавать. Вышла она в стартовом составе на третью партию. Так, мне как подсказали, что Ника Амосова 9 класса. Учится, Ну вот. ученица 9 класса. И Значит, получается 2005 года рождения. Ну, с этим атакующим ударом справится
Не смогла. Амосова, да, не получилось. Первое очко в этой партии берет команда «Дети Азии». И Саина Афанасьева, капитан своей команды. Планирующая подача, прыжки. И 2-0. эйс. Значит, довольно-таки сложный элемент вот в прыжке подать. Играется мяч. Хорошо по диагонали, но Но темп не смогли. Пас был хороший, но Вика кистью неправильно закрутил. Анна Готовцева подает. Эй, Ну как же. Счет равный. Да, счет становится равным. Вот одна из самых заметных, да, вот спортсменов в составе солданской команды. Анна Готовцева. Сколько атакующих она? ну, Анна ударов Готовцева сделала. в защите делает очень большую работу. Скажем так, грязную работу в защите. Много мячей поднимает Анна Готовцева. Вы видите? Доводка идеальная вообще. Как можно с такой доводкой не пасовать-то? А вот такой термин есть. Боец невидимого фронта. Это касается Анны Готовцевой. Когда вот именно работа остается Большую работу делает. Ага. незамеченной, да, вот работа остается. Ну и стоит отметить, Сейчас вот, атакует тоже. вот подняла опять Да. идеальную доводку. Нападение. Опять Анна Готовцева. Вот, Но тут без атаки. Ну, да, остались. и блок Блок. работает. Так, играется мяч. Сейчас нужно будет организовать еще одну атаку. И Миче Калининская. 4-3. Выходит вперед команда из Усть-Алтанского Улуса. Одиночный блок встречал этот удар. Татьяна Заболоцкая подает. Так, неразбериха творится на площадке команды игр «Дети Азии». Есть мяч, сохраняется. И И сразу скидочка. скидка. Котел. Шестую зону хотела перевести Заболоцкая. Вот, видишь? Как Анна... Оу. Ну, чуть-чуть тут антропометрических данных не хватило Ника Амосова. Но тут очень тяжелый мяч вытащила, конечно, Да. подняла Анна Готовцева. Но далее неудачно было сыграно. Так, и счет у нас 5-4 в пользу команды «Дети Азии». И Виргиния Евдокимова. Либера заходит. Замена. Так, и сразу обратная. Не, вот Нет. вместо Ника Амосовой Кобякова заходит. Да, Ника Амосова покидает площадку. И выходит. Доводка есть. Нападение по линии. Аут показывает судьи. Здесь работает линейными судьями воспитанники Намской спортивной школы. Они уже достаточно опытные ребята. Призеры Дальнего Востока и призеры международного первенства Лаковалей. Блок хорошо работает в этом эпизоде. Два очка отрыва у команды «Дети Азии». Сандара Капитонова подает. И скидка в свободную зону. Все точно. 6-7.
Так зрячий, да? От блока даже. Да, еще и от блока. Руйдана Амосова. От сетки нужно играть. Простой мяч. И блок работает. Екатерина Захарова. Молодец, вовремя прыгнула в блок и поймала Анну Готовцеву. Георгина Тарская на подаче. Аут. Счет равный, 8-8. Тамара Амосова на ваших телеэкранах. Атаковала Анна Готовцева. Саина Афанасьева, котел, но там ее ждет Анна Готовцева. Анна Готовцева Еще по раз диагонали. атакует. Саина Афанасьева. Два Еще лидера раз команды Готовцева. сошлись. Но тут приняла решение Георгина Тарская вот таким образом перевести. Хитро хотела обмануть. Да. Не получилось. Не рассчитала. Она находится в задней линии, вот поэтому в прыжке ей было нельзя. Вот видите, если там Георгина была в первой линии, то в прыжке могла бы спокойно скинуть на ту сторону площадки. Сейчас посмотрим на повторе его. Она находится на задней линии. И перевести мяч на ту сторону, это уже будет ошибка. Тамара Амосова готовится к очередной подаче. Команде Дети Азии нужна атака. Сейчас пойдет атака. Готовцева. Вновь. Женя молодец, подняла мяч. Очень такой сложный, сильный удар. Со второй линии. Сетку коснулась. Анастасия Кобякова. Смотрим на повторе. Да, зацепила пальцами. 9-10 счет. Так, и площадка в поле, да. Это Анна Готовцева вновь. Сейчас посмотрим. Поле, Да. поле. Прямо в линии попало. Ну и 2 очка преимущества сейчас у солданских волейболисток. И Анастасия Кобякова будет подавать. Это бронзовый финал, дорогие друзья. Победитель этой встречи завоюет право взойти на 3-ю ступень пьедестала чемпионата республики среди первых команд. Пока к этой цели ближе усть-алданские волейболистки, которые завоевывают 12-е очко в третьей партии. Счет становится 12-9. Вот Усть-Алдан в прошлом году выиграла вторую лигу. Если я не ошибаюсь. Да, ага, выиграла она. В прошлом году, получается, вышли в первую лигу и уже Попала в призер. Да, Ну, пока ну, да. половина. Ага. Не будем. борется за медали. Да, борется за медали. Ну, команда молодая. Вообще отрадно, что вот школьники борются за медали. Значит, есть надежда. Турар на доводка. Турар, нападающий, давай доводим. Турар верен нас. Смотрите, нема. Пусть забьет. Пусть отрабатывает. Şöyle mi?
если девочки соберутся, то могут переломить ход матча. Конечно, тяжелая, да, задача стоит сейчас перед игроками сборной команды «Дети Азии». Кобякова подает. Приема нету. Сейчас атака пойдет. Скидочка. Скидка, и никого нету. В котел своевременно был отправлен мяч. И счет становится 14-9. Вот как в любых игровых видах спорта есть две тактики защиты. Это углом вперед, углом назад. А у команды «Дети Азии» углом назад. Вот поэтому котел открыт. И Готовцева! Анна Готовцева приносит 15-е очко своей команде. Видите, опять вот котел открыт. Вот Да. это называется углом назад. Как раз вот с этого общего плана было это прекрасно видно, да? Да. Так, ну это подача в аут. 10-15. Ну, в основном все команды в современном волейболе играют тактикой углом назад, а некоторые команды углом вперед. Вот игрок, который находится в 6-й зоне, он перемещается чуть вперед. Это называется углом вперед. Тогда котел закрывается, но задняя линия остается открытой. Мяч играется. Готовцева атакует. Сейчас будет ответная атака. Вот. Команда «Дети Азии» успешно. Наконец-то Виктория смогла реализовать свои атаки. 11-15. И подает Саина Афанасьева, капитан команды «Дети Азии». Подняли. Сандара Капитонова. Поле. 15-12. Тайм-аут команда Усть-Илдам. При счете 15-12 команда Усть-Илданского улуса берет тайм-аут. И сейчас после повтора мы послушаем, о чем будут говорить тренеры. Тигер где-то по линии. Наха манны как такая манны кончик сайт бите. Бачча блок такар бара о бачча. Или блок кенен бранга гэн сайт. Да, это бир прием नहीं लेकर. वो прием когда он नहीं ले पास तो दोनों को हम लोगता. दोनों को हम लोगता तो भी बिचाओ. Максим Николаевич дал совет. Мячей Калинской надо бить. Блок маленький, говорит. Если пугаешься блока, тогда скинь, говорит. Скидку сделай. Саина Афанасьева подает. Есть прием. Анна Готовцева. И вновь Анна Анна Готовцева. Готовцева. Поля. Первую зону. Вот когда связка выходит за заднюю линию, там первая зона открывается. И Аня, вот видите. Да. Приводится мяч без атаки. Сейчас... Нет, на сей раз не Анна Готовцева. На сей раз атаковала мяче Калининская, но 13-16. В ауте. мяч улетел, да, в аут. Достаточно полметра. Сандара Капитонова. Поднимается мяч. Рудяна Мосова. Виктория. Скидочка. Подняли. Тут же ответная скидочка. И Анна опять хитро хотела сыграть Георгина Тарская, но защита отработала.
Мяче Калининская от блока в поле попадает. 17-13. Ну, действительно, вот как отмечал, да, Максим Амосов, блок не такой уж и большой, не такой впечатляющий. Молодец Валерия Захарова. Сильный, мощный удар подняла. Идеально И вау. подняла еще. Это заслуга либера сейчас. Ну, туда. И сразу Анна Готовцева. Захарова Катя. Первую зону смогла ударить. Это открытая зона. Как мы уже отметили, что если связка выходит с задней линии, то первая зона открывается любой команды. Сандара Капитонова. Молодец, Сандара. И отрыв сокращается. Да, На 16-17. равенство. Ошибается при подаче Виктория Лугинова. 18-16 и подает у нас мячи Калининская. Не будем забывать, что у тренеров остаются челленджи. Это может сбивать темп игры даже. Как перерыв можно использовать. Но это уже от хитрости тренера зависит. 17-18. Все равно челлендж. На челлендж дается где-то там 45 минут времени. Не смогла совладать с мячом в этом эпизоде Анна Готовцева. И Капитонова подает в аут. К сожалению, да. Так хорошо, отлично отработала нападение, но подача не смогла справиться. Ну, это дети, у них там чуть с психологией надо поработать. Руйдана Амосова. 20-е очко приносит команде Усть-Алданского Улуса. Посмотрим на повторе. И тут, да, замешкались. Еще одна подача у Руйданы. Хоплева Виолетта со второй линии. Так, звучит свисток. И ошибка второй передачи. Сейчас увидим. 18. Да, была ошибка. Тут при ошибке второй передачи есть еще такой вот, когда мяч вращается так каким-то непонятными круговыми движениями, тогда это, да, уже повод дать ошибку второй передачи. Но тем временем Катя игроки- молодец. В двойном блоке не стала ударить, скинула, и у нее получилось. Сзади блока Георгина Тарская подает. не в котел, а сзади блок. Саина. Что показывает судьи? Ну, поле. Первый судья нет. показывает поле. Линейный показывает аут. Ну, время настало челленджа, да? Да. Сейчас судьи Видеоповтор на линию. будут решать. Если бы не... Ой. А поле. Поле. Явное поле. Ну, судья что скажет, мы не знаем. Если челленджа не было бы, да, вот судья, который стоит с флагом, он был бы прав.
Ну, судьи сказали аут. Ну, может, им так видно было. Так, еще становится 21-19. И челлендж сохраняется у Салданского Улуса. И Тамара Амосова подает. Есть прием. Блок, аут. Так, И сейчас, наверное, челлендж. тоже челлендж запрашивают со стороны команды «Дети Азии». Линия, боковая линия. Сейчас будут использованы уже с другого ракурса, с боковой линии. Надеюсь, никто не помешал там. А то вчера были Да, вчера был момент такой. так, главный судья чемпионата Юрий Иванов отгоняет Вот. всех. Ой, ну это уже тут- усмотрение на первой судьи. Мое мнение аут. Я же раньше говорил, если мяч касается хоть 5%, да, это уже поле. Ну, это главный судья так решил. 22-19. Да, счет становится 22-19. Ну, вот еще вот касание, там, если мяч сильно падает, да, там уже мяч же как-то выпуклает, как там называется? Мяч меняет форму при Да, ударе, при да, сильном да. ударе о паркет. Да, там уже касание, а вот если просто своим 22. весом падает, то тогда форму не меняет, наверное. Я так думаю. Но судьям виднее. Я не судья. Ну, счет 20-22. Атака команды «Дети Азии». Попытка скинуть. Делать скидочку. И Анна Готовцева. Анна Готовцева молодец, Аня. 23-20. Действительно, очень хорошую Умно встречу проводит. сыграла, умно. Не стала Хоп. пробивать. Накатила первую зону. Все. Получилось-то здорово как. Да. Замена в составе команды Усалданского Улуса. По всей видимости, площадку покидает Анастасия Кобякова. И вместо нее выходит Ника Амосова. Обратная замена. Она же вышла в стартовом составе. Да, Ника вышла в стартовом, да. Потом меняла Кобякова. Сейчас уже обратная замена. Это по регламенту так можно. Подняла, молодец, Ника. Саина. Скидка. Сейчас нужен удар с других сторон, с любой стороны. Кто первый бьет, наверное, тот и заберет эту очко. Хороший, интересный розыгрыш. И Анна Готовцева. Надо бить. Аут. Сандара не стала рисковать. 24-20. В шаге от победы. Да. Усалданский Матчбол. волейболист. 4 матчбола у команды Усалданского Улуса. 20-24. Тайм-аут команды «Дети Азии». Команда «Дети Азии» берет тайм-аут. Я последние года что-то не припомню, что Усалданская сборная женская заняла призовые места. Нормально отыграешься. Еще и приемы на урок. Или что-то. На приеме просите внимательно сыграть. 4 матчбола. Ника Амосова. И Саина Афанасьева по диагонали со второй зоны. 21. Пробила двойной блок. Да, сейчас становится 21-24. Концовка подачи матча. Партии, то есть. И капитан команды Саина Афанасьева подает. Есть прием, есть доводка. Можно атаковать. Так и получается. Мяч сохраняется в игру. Скидка.
Аня Готовцева. Аут. Аут. 22-24. Смотрим на повторе. Большой метр. Нападение. 4-й зоны. Поднимается мяч. Анна Готовцева. Вика. Скидка. Остается мяч в игре. Сложный мяч подняли. И счет сокращается до минимума. Смотрим повтор, и команда Усалданского Улуса берет тайм-аут. Спокойно, он девотка говорила, что бата была не бьет, и лучше нападать. Скажи, Максим Николаевич объяснил ситуацию. Мечей Калинская сказал, что ты капитан команды, бери ответственность на себя. Ну, на то и лидер, да? Да. На то и человек с повязкой. Командная ошибка. И таким образом команда Усть-Алданского Улуса становится бронзовым призером чемпионата республики. Поздравляем команду Усть-Алданского Улуса. Как тут мне подсказали, что команда Усть-Алданского Улуса среди женских команд с 50-го года не попала в призеры. Получается, вот почти 50 лет они не были в призерах чемпионата республики Саха-Якутия. Получается, действительно исторический момент Да. для усалданского спорта. Все мы поздравляем, конечно же, в первую очередь спортсменок, тренерский штаб этой команды, а также, конечно же, болельщиков, которые поддерживали этот замечательный коллектив. Ну и мы видим, как спортсменки празднуют свой бронзовый успех. 22-25, 22-25, 23-25. Счет 3-0. Это большая заслуга тренера команды Максима Николаевича. Он давно работает, опытный тренер. И хотелось бы пожелать, что они подготовились к своим домашней игре, спортивных играх на полном объеме и были бы в боевой готовности. Дома выступить это уже тройнее ответственнее бывает. И хотелось бы вот команде сборной «Дети Азии» не огорчаться вот так. Игра есть игра, кто-то выигрывает, кто-то побеждает. У них все впереди. Это уже... Я не помню, что вот дети играли в полуфинале чемпионата республики Саха-Якутия. Тем более в бронзовом финале, да? Да. Ну, может, когда-то играли, но в моем рабочем памяти такого нету. Поздравляем тоже команду девушек, чтобы не огорчались, побольше тренировались. Да, И во всяком случае, у них все впереди. У них все победы впереди только. И без поражений побед не бывает. Да. То есть все-таки волейбол тут одна команда должна была выиграть, соответственно, вторая уступить. Сегодня сильнее оказалась команда Усалданского Улуса, которая, вот мы видим, в замедленном действии атакует. Ну, действительно. Усалданцы молодцы, показали командную игру. Никого не хотелось бы отличать, но они показали командную игру. Потеряли одного лидера, вот Валерию Савину, да. Которая зашла на замене, Тамара Мосова. Она тоже свои цели, задачи выполнила. Если бы там замена 100% не играла, то в какой-то момент они бы... Это могло сказаться. Да. Как вчера в городе Якутске. Среди мужских команд. Но мы ждем второй полуфинал
То есть Бронзовый, да. второй бронзовый матч. Выявили мы бронзовых призеров среди женских команд. И в 13:00, ровно в 13:00 мы начнем прямую трансляцию бронзового финала среди мужских команд. Давайте напомним, что за право взойти на третью ступень пьедестала чемпионата среди команд первой лиги среди мужчин у нас оспорят команда Амгинского улуса и сборная Якутска. Ну а в 3 часа мы начнем просмотр финальных игр. Женский финал у нас начинается в 3. Встречается Амгинский улус и Мирнинский район. Ну а вечером в 5 у нас мужской финал. Встречаются Намский улус и Ленский в 5:30. 5:30, извиняюсь, 5:30 у нас мужской финал. Намский улус и Ленский район. Вот по такому расписанию мы будем работать сегодня. Ну а мы еще раз поздравляем Усть-Алданский улус с этим историческим успехом, с бронзовой медалью чемпионата республики. Дорогие друзья, приглашаем вас всех в 13:00. Включайте нашу трансляцию. Следите за волейболом. Сегодня последний день, самые интересные игры. Да, так что в скором времени увидимся в эфире. Спорта сухатын лака көрбөппүн. Спорту кытталоккон сетимне бите боллар. Ханна тийбит. Болом эте. Кимде билбет. Ben usuldan olgun sudda böyle tanjal. Hocam nar le. Elaham magınaktar inmedere. Oğlum tinten uruttan. Oğlum nar sayın bolun bu naranı yerdi. Biz alta hospital ağabey tacı tarın südderete lapaları altırdı. Zal kurdu kulaçı geldi ya. O neyim bulama? Bolu da basketbolu da etin Südde daha tavukları, voleybolda daha tavukları. Onu berarti ya, tohra berarti olagan barat. Ben olak tohra. İkinci tohsal lakada, vansal lakada sangat salah oldu. O onda jahan lautun. Tanımanı ben emin anne. Biteceksin ya dedi. Ana dedi karena. Tamastan sangat Zaladana John Allah bolna ete Allah. Bilem bu barar takın Allah. Zal bir teger. Allah. John Allah ayak.